Здравствуйте, друзья! Слушайте и смотрите канал Влог 360! Ухелянд бежал с окраины, шапка на бекрень. Привет, друзья! Дамы и господа, честной люд, всем салют. Для тех, кто не знал, меня зовут Сергей, я являюсь автором этого канала. И влоги, музыка. Вы видите QR-коды, ссылки в описании под этим роликом также найдете. Ну еще, как кто-то мне в комментариях написал, лысый таксист и бюро на колесах. Ну не бюро это по-немецки будет бюро, да. Офис на колесах. Ну ладно, пускай будет офис на колесах. Окей, раз как на личности они переходят. Хейтеры, вам тоже салют. Здравствуйте. Видите QR-код телеграм-канала, можете также прийти подписаться, оставить свое мнение, ссылочку, ролик какой-нибудь. Ну, мы вместе с это обсудим. Каналчик маленький, но удаленький, да. Постоянно дискуссии, жаркие дискуссии, но добрые. Люди все хорошие. Рад буду вас приветствовать на каналчике. Ну, поговорим немножко об истории в этом ролике. Немцы, русские немцы, как вот называют, хотя многие немцы из Казахстана приехали. Но, мое мнение, таких не бывает. Бывают немцы. Так как человек, если родился, вот немец родился во Франции, он будет все равно немцем, да, с французским гражданством. Вот так. А если француз родился в Африке, он будет французом с гражданством той страны в Африке, где он родился. Там ЮАР, Зимбабве, еще что-то. Так что вот. А я нашел историков, украинских историков. Ну, они много чего наговорили. Я уже ролики выпускал, да. Гагарчук, как они Америку открывали, и кровь их течет в египетских фараонов, да. То, что, ну, давайте я ролик включу один. Тут тетка одна такая постельная, и постельный историк рассказывает. Давайте послушаем. Ей комментарии написали, вот почитайте. Конечно, есть мы, немцы, а вы? Поедете домой, когда вам скажут, вот и все, вся разница. Да, я немножко не так хорошо на русском читаю, я не носитель русского языка. Вот так. Бывает такое, да, мне бывает высказываться даже на русском некоторые слова, термины сложно немножко. А мы послушаем вот ее, давайте сейчас. Конечно, есть. Мы немцы, а вы поедете домой, когда вам скажут. Вот и вся разница. А скажите, пожалуйста, а где вы и чем вы немцы? Вот я тебе скажу, где и чем мы немцы, да? Почти у каждого на 90% есть такая Фамилиенбух, книга, ну, семейная книга, скажем, да? Амбарная книга, еще называли ее по-русски перевести. Но это не амбарная книга, там не долги записываются, там больше записывается именно твоя генетическая вся... Да, в принципе, до сих пор у нас пишут то, что кто где родился, кто где женился и все такое, да, откуда кто приехал. И это велось. Например, у нас книга ведется с 1780 года. Начиная Кальф, кто куда ехал, какие регионы ехали России, Поволжье, ну везде, да, то, что когда Екатерина разрешила въезд, пригласила, это все ведется, и у всех текет немецкая кровь. Поэтому доказать это очень легко. Есть Фамилиенбух, даже взять, если геном просто, да, и можно доказать, кто откуда приехал. Так как родственники есть живут, которые никогда не уезжали с Германии, через бабушку, скажем так, да и деда тоже, а жили всю жизнь на юге Германии. Вот, такая история. А мы ее послушаем дальше сейчас. Если у вас бабка ваша с каким-то солдатом потягалась в подворотне, и вы получились, какой-то ваш предок, и вас, возможно, ну, как бы из-за этого сюда пригласили в Германию. Вот, бабка потягалась каким-то солдатом, да, и ваш предок. Ну вот, я тебе расскажу сейчас, тетка в постели, которая валяется. Чья бабка потягалась? Я вам сейчас поставлю ролики. Нет, не ролики, я такую нарезочку фотографий поставлю. Посмотрите, пожалуйста, как на Украине встречали немецкие войска. Но перед этим я скажу, да, у меня даже есть родственники, ну были, да, конечно, умерли родственники, скажем, которые были
Они проживали на территории Германии и родились, и не уезжали никуда, и они воевали. Да, я этим не горжусь, но это я знаю, да, так как это история, а от истории отказываться нельзя. Вот я вам что скажу. И они тоже шли, скажем так, воевать на СССР, да, и они заходили также на Украину. А вот вам фотографии, полюбуйтесь, пожалуйста, как украинцы, хотел сказать, я бы сейчас выразился, принимали немецкие войска вермахта. Смотрите, пожалуйста. Ой, чья же эта бабка тягается в подворотне, посмотрите. Они чуть не в засос там десна бьются-то. Ну. Вот надо теперь внимательно рассмотреть, чья это бабка была, интересно, а? Ну-ка расскажите-ка, Ганны и Оксаны. Чьи это бабочки-то были? Кто прислуживал-то, а? И это только маленькая часть доказательств. Их очень много, да, а в письменном варианте есть фамилиенбух, не только у меня, у многих есть записано очень много чего интересного. Ну, я послушаю тебя дальше. Давай, тетка. По какому-то родству. Это не значит, что вы немец. И вам подобные, это не значит, что вы тоже немцы. И они не значат, что они тоже немцы. Тем более, что вот вы пишете комментарии на русском. На русском, но он входит в международные языки. И не только немцы общаются на русском, алло. Очень много народу общается на русском языке, в отличие от Мойвы. Вот что я тебе скажу. Вы сами бежите здесь в джоб-центр, и вы говорите на русском. Вы ищете переводчика на русском. Вспомните, когда вы ехали, как вы бегали, переводчиков искали. На каком? На Мойве вам, что ли, кто-то переводил? Ага, сейчас. Немцы в основном русский не знают. И мало того, что вы на русском пишете, на русском разговариваете, так у вас еще и менталитет, и мозг, и вот это вот все, низкий этот уровень. Но я тебе скажу, пускай менталитет мозга, да, по крайней мере, есть мозг, в отличие от тебя. Тоже русский, поэтому вы не немцы. И, кстати, скорее всего, никто домой не поедет. Это ваши влажные мечты, что кому-то скажут ехать домой, но в реальности совсем все не так. Многие уже гражданство немецкое получили. Обидненько, да? Ну, я понимаю. Что вам остается только такие комментарии писать? Ну, радуйтесь, как-то хоть чем-то себя порадуйте. Можете мне такой же комментарий под каждым видео написать, поднять мне охватики. Угу, поднять тебе охватики. А в принципе мне все равно, кто тут останется, да, кто не останется. Будет закон, кому надо, их белка. Кому надо, их, поверь мне, быстренько. Сначала лишают социала, выплат. Неделя-две сами уезжают. Да. Это закон будет, и все хорошо будет. Это за это я мне вообще как-то я по барабану, кто останется, кто не останется. Да. Меня то, что вот такие комментарии немножко бесят, которые забывают свою историю. Не чтят свою историю, а люди, которые переделали свою историю, забыли свою историю, у них нет настоящего, это заметно, и никогда не будет больше будущего. Вот что я вам скажу, ребятки. И это не одна особь, которая утверждает типа таких вещей. Я вам поставлю еще один ролик сейчас. Минуточку. Они не работают, а живут на наши налоги, мы их содержим. Они не работают и живут на наши налоги. Ну, на наши налоги, я не знаю, как это выразиться, то, что на налоги налогоплательщиков. Вот так, это будет правильно сказано. Но да, они не работают и живут на налоги налогоплательщиков. Это правильно. Не нравятся вам законы этой страны? До дому, до хаты, товарищи. Мы дома, а вы не дома и не на хате. Хата там. Мазанка. Вот эта хата там находится. Не нравится вам система налогообложения? Поищите себе другую страну. Кстати, очень нравится мне система налогообложения, очень нравится. Потому что векаете вы больше, да? Если посмотреть все соцсети. Ой, много налога обтянули, ой, по-черному постригала, ой, коготочки делала, и меня поймали. Да, это вам не нравится, что вы не хотите платить налоги. А налоги надо платить. Страну, где меньше налоги. Вы же, большинство из вас не здесь родились, правда? А в странах СНГ, где там Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Россия. Я уже говорил, разницы нету, где человек родился по национальности. Если казах родился, я не знаю,
в Дании, но он будет казах, в нем будет течь казахская кровь, он будет чтить это, он будет гордиться, что он казах. Да, у него будет гражданство датское, но он казах останется. Так что тут разницы нет, где человек родился по национальности, он им остается. А вот вы забыли свою историю и все переделываете. До свидания. Туда, откуда приехали. Но не будете вы содержать украинцев. Будете содержать сирийцев, афганцев. Сирийцев, афганцев, говоришь? Я тебе скажу, сейчас клиники, например, да, в больших городах на процентов 5-7 без этого, не заняты, скажем так, работают врачи, сирийцы. И довольно неплохие врачи, профессора. И они работают уже несколько лет. И выученные, обученные, имеют докторскую степень, и они работают. А вы все вякаете и вякаете. Или что, если все украинцы вернутся обратно, Германия будет с вас меньше налогов собирать? Нет, не будет меньше налогов собирать. Но, я повторюсь еще раз, эти налоги останутся здесь. Они пойдут на школы, на немецких пенсионеров. Не будут урезать опять пенсии. Опять будут лучше дороги. Индустрия будет подниматься. Детские сады, школьное питание. Они пойдут на это, да. Они не будут транжириться на всякое разное. Вот вся разница. Где логика? А всем, кому не нравится, до дому, до хаты. Чемодан, вокзал, на. Вот это она правильно сказала. Кому это не нравится, до дому, до хаты. Но это скоро случится. Это скоро случится. Закон ввели опять новенький. Это радует опять. Радует. Так что работать кто не хочет, до дома, до хаты. Да, кстати, это опять же ввели, хотят и с Польши уже, да, и с Германии. Начнут с мужского населения сначала, те, кто сможет служить, отлавливать. Жалко, да, жалко, что люди бежали от войны, да, они не хотят за этот режим воевать. Ну, законы вводят такие. А вот как она, вот такие вот, да, они тут больше провокации устраивают всякие на ролики. Так, ну и что, попробуем еще что-то подобрать, если я что-то найду. По истории. Нет, по истории, мне кажется, не было ничего, но у меня есть для вас песенка, ребятки. Песня, ну не то, что она прям удалась тогда, но вы вдумайтесь просто в слова. Послушайте внимательно слова. Видеоряд, я не буду сильно заморачиваться с этим видеорядом для песни, но вы послушайте, это песня про именно историю, кто забывает свою историю, вот, кем он потом становится. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. Не забываем подписаться на этот каналчик, лайк, комментарий, движение, лень писать комментарии, ролики, смайлик, пальчик вверх, пальчик вниз, танцы бубном. Это для алгоритмов ютуба очень хорошо. Всем пока-пока, слушай музыку. Кто забыл историю, тот не видит дней. Кто прошлое сжег, тот слеп в своих тенях идей. Отказался от корней, не будет пути. Нет будущего у тех, кто кричит «Я забыл ты». Менделеев построил таблицу, счет точно ведет. Павлов с собакой реакцию мгновенно найдет. Калашников с автоматом стреляет верно в цель. Лампа электрическая светит, прогоняя тень. Спутник летит в небе, радиостанция шумит, ракета взмывает, а формула жизни хранит. Телефонный котел, металл и стекло, трактор пашет землю, заводы строят все. Рефлекс сработал, протез оживил, хирург нож точен, ветеринар жизнь вернул. Вы кричите чужое, считая все своим, но пользуйтесь всем, что создано трудом и умом. Электричество, пар, лампа и мотор, телеграф, радиосигнал, двигатель и взлет. Если все это не ваше, тогда горите во мгле. Без света, без тепла, без формул, без цели.
Кто прошлое сжег, тот сам себе враг. Без знаний, без идей шаг вперед не сделает шаг. Мир не рушится словом, мир стоит на трудах. На тех, кто думал, творил и создавал веками, а не на криках и страхах. Откажитесь тогда, но идите до конца. Без полумер, без почти, без удобства и лжи. История жива, даже если вы не хотите. Она сильнее криков и пустых запретов. Брат, поверьте, брат, поверьте.